Вопрос задал. Почему вперлись в Украину в 2014 год, февраль месяц? Это было нужно, это было необходимо? А кто вперлся в Украину? Российская Федерация. Она вперлась в Украину. Если вы начали там Майданы крутить. Вы по какому а? поводу собрались? А, у меня день рождения. У тебя день рождения. А вот эти все что, головастики сидят? мужики. Что, что? А, И ты что? Я одна ты? на них, на всех. Нравишься? сиди. все будет. Мне Мне интересно, а что ты выступил? А кто из вас самый умный? Давайте, кто со мной поговорит? А ты чё? Умный? а ну? Подожди, я спрашиваю, кто умный из вас? Я не вижу, я слепая. Кто из вас самый умный? Не нужно видеть, слышать нужно. Вопрос пока что задал вам. Тебя Коломойский... Ну ты сразу определился. Тогда молчи. Следующий. Ладно, ладно. Ты же в рулетку. А кто самый умный, так я не понял. Твою на кону! Ну, мы же определились, ты такой молчишь. Все, следующий, кто там? А ты мне рот не затыкай. Слышишь, ну ты зачем постоянно будешь? Ты будешь дальше гавкать постоянно? Возьми, займи, займите ему чем-то. Дайте ему что-то по... погрызть. А у тебя есть что бороду без... Так а я-то тут, а у вас там что, нету ни у кого что пос... Займи ему чем-то рот там. Хорошо, не гундось. Кто готов к диалогу? Я же задал вопрос прямой. Убило, что ты расскажешь? Говорю, кто к диалогу готов? Ты готов к диалогу? Все, все остальные молчат, ты общаешься. Правильно понял тебя? <говорит> ну <говорит> ну вот э, я еще раз объясняю с вами с толпой. Мне нет смысла общаться. Вы будьте без остановки. Смотри, у меня есть ряд вопросов. К вам. Ну, скажи мне, был ли смысл нападать на Украину? А кто на нее нападал? Не с тобой общаюсь. Сидишь, молчишь, куришь, пьешь чай. В... Себе засовывай. Я же спросил, был ли смысл нападения? вы ну, ты... напали? Иди вот с этим тел теленком, займитесь там чем-нибудь, только чтобы вас тут не было. Ты ответишь мне на вопрос? Ответь. Ты можешь им позатыкать роты? Я так понял, ты из них самый умный. По факту события, которые произошли в 2014 году, в феврале месяце. Вот это называется нападение. В каком месяце? 2014. 2014. В 2014, -м. 2014 -м году вообще Украина... Никакого... <зв Hotel> вообще сиди, молчи. В 2014 году Украина вообще начала сама исполнять какие-то моменты февраль, февраль месяц, я говорю. Февраль. А? знаешь, такой месяц есть? Февраль. Дальше исходя из этого, что ты хочешь? Ху... Какого? Люди, никто не гак! Да закрой ротяку, ты сидишь за кадром. Ты хоть х... свой покажи, чтоб люди тебя видели, кто ты такой. О... Лучше ты этого не делал. Отвернись, ты, ты сейчас мне всех людей распугаешь, головастик. Ты чего такой дикий? Ты, а ну покажи, ты может сидишь. Говорю, ты на сидишь, покажи. Ты сидишь на бутылке? Я сидишь. А да. закрой ротяку им там всем. Что они у тебя такие? <реку> <пустые. Пастушку. реку> э -э <реку> Хорошо, давай вернемся домой. Ну им нужно рот закрыть, понимаешь? Да не закрывай рот, рот закрывай. Рот закрывать не могу. Не могу, не могу. Пусть не перебивают, какие проблемы. Давай, начнем с Вопрос задал. Почему вперлись в Украину в 14 год, февраль месяц? Это было нужно, это было необходимо. А Кто вперлся в Украину? Российская Федерация. Давай. Она вперлась в Украину. Если вы начали там Майданы крутить. Это наше внутреннее дело. Это мы в границах своей, своего государства, в границах своего города, согласно нормативным правим актам, которые действовали в Украине на тот момент. Это наше право. Мы что хотим, то и делаем. Мы же государственную границу никакого государства не пересекали, не пересекали. Поэтому делаем в своем государстве все то, что нам прямо не запрещено законом. И умойся в конце концов. А были люди еще и как бы, там, в Асе, еще и были люди, правильно? А, у людей по всей Украине есть, а что это отменяет? Я что это оспариваю? Есть люди. Только вопрос то мой был, почему вы верлись в Крым в феврале 2014 -го года? Вот в чем вопрос. Ты тут говоришь, не даешь слова стать. Ну, ты меня просто. Ну я же тебе объяснял, что они будут все время перебивать тебя. Да, перебивать. Но тем не менее, смотри, вы начали Майдан крутить. Никто, как бы вся Украина за Майдан же не, не была. Что, они не хотели, что у нас был законный президент. Так он и оставался законным президентом. До момента, пока мы на пост не заступил новообранный президент Порошенко. Какие претензии? На Майдан люди вышли согласно праву, которое зафиксировано Конституцией Украины, 39 статьей. Право выходить на митинги граждане Украины имеют. Кто вышел, тут вышел, кто не вышел, тот не воспользовался своим правом. Слышу, потому что... Ну так позакрывай. Выйди где-нибудь в другое помещение. Какие проблемы? Ты не знаешь, что нужно делать. Почему вырешиваешь? майданом майдан еще раз никем не правил майдан это место куда вышли граждане украины не согласившиеся с решением правительства Иди Ну, для бы... Отправь ее в сказку. Я не знаю, налие воды горячей, либо стеклы там, что она опьет. Зачем я... она у тебя такая дикая? Я хотел я... бы с тобой пообщаться, но не раз я общался. Не был час. Я лох, потому что перебодный. Потому что у тебя дикие люди. Выйди на улицу. Да конец. Ты сейчас что на улицу пойдешь? Куда ш... память Выйди в другую комнату. А, сы, она что, тобой там руководит, походу? Ты подкаблучник. Розбитка. Что там? Градируешь? А? Деградируешь, говорю. Ну, а, в, ты... в основном. А вы? Как тебя зовут? Откуда? -то? Я Константин. Меня... Константин, ну, очень приятно. Меня Иван зовут, я с Астрахани. О чем общаешься, Ваня? Честно, я залез сюда, чтобы поднять себе настроение. Понятно. Вот. А вы? Общаться с ним. Показать всему. Умение, Ой. Какие <свеч> Слушайте, да вы прям по адресу. Давайте пообщаемся. Слушаю ваши вопросы. Да вопросы, в принципе, нет никаких. Меня Только тогда, и вот единственное... У меня таково, а вот все... вы слушаетесь. А, да, вот. конечно. Война Россия-Украина. Э, кто виноват в том, что идет война? Вы. Сделали. Мы виноваты. Сейчас, секунду. Потому что вы, ну, опять же, предполагаю, я не силен в политике. А Хотите какой-то свободы, да? Я, не, я просто не понимаю, что значит суверенный, там, суверенитетный. Возьми, открой сейчас Google, напиши слово суверенитет. Не хочу напрягаться, не. спасибо. Ты, э, ты просто не знаешь о том, что мы свой суверенитет приобрели ровно за вами. Вы его приобрели 12-го, а мы 16-го, понимаешь, в 90-м году. Угу. А, ну каким образом вы вообще стали какой-то ну, отдельной страной? Мы, а мы были всегда отдельным, понимаешь? Мы были в составе Советского Союза как республика, Украинская Советская Социалистическая. До этого мы были Украинская Народная Республика, до того момента, пока мест нас не оккупировали. Вот так вот. То есть получается. Я прошу прощения, да, потому что у меня мало знаний. Тем не менее, хочу вот высказать, вы были частью СССР, правильно? Мы были учредителями этого Советского Союза. А что значит учредители? Мы были одним из, значит, одной из республик, которая его учреждала, подписывала союзный договор. Капитал блаженцами, короче. Союзный договор подписывала. Угу. И вы на каком-то этапе развития захотели отделиться. Не на этапе развития, а в тот момент, когда появилась такая возможность, когда была изменена Конституция, была возвращена шестая статья в Конституцию СССР после того, после того как это у нас был какой год? Седьмой, а потом была, если не ошибаюсь, 74-й. От 74-го року Конституції СССР, і там було змінення, куди ти побіжав? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.